Я сидел и ждал. В маленьком и тихом парижском скверике рядом с готической башней Сен-Жак не было ни души. Время близилось к полуночи, но уходить не хотелось. А вдруг он появится? Я где-то прочитал, что он часто бродит у башни. Призрак алхимика Николя Фламеля. Я ждал. Тогда Николя Фламель так и не появился. Как не появился он и день спустя, и через неделю, а скоро рядом с башней Сен-Жак построили новую станцию метро, и прощай, тишина. Какому призраку захочется разгуливать в людном месте? С тех пор минуло уж почти 30 лет. Но что они по сравнению с веками? Ведь легенды о самом известном французском алхимике никогда не боялись времени. Он родился в Понтуазе в 1330 году. В юном возрасте отправился в Париж, хотел стать писарем, и у него получилось. Составлял инвентарные описи, вел счета, научился рисовать, писать красками и украшал миниатюрами манускрипты. Крохотная мастерская у подножия церкви Сен-Жак-ля-Бушри, 2 шага в ширину и 3 шага в длину – вот и все его царство. Большего ему пока и не надо. Судьба послала ему подругу жизни. Ее звали Пернелла. Она была на 20 лет старше его и дважды вдова. Никто не знает, как там на небесах вершатся судьбы великой любви. У Пернеллы было небольшое приданное, и вскоре у Николя появилась 2-я мастерская для учеников, а потом и маленький домик на углу 2 узких улочек – Марево и Экривен. Там-то все и началось. Обычному скромному парижскому писарю приснился совсем необычный сон. В сиянии лучей Николя увидел ангела, держащего в руках книгу в медной обложке. Взгляни на эту книгу, Фламель. Ты в ней ничего не поймешь, ни ты, ни кто другой, но однажды ты увидишь в ней то, что никто не смог бы там разглядеть. Писарь протянул к ней руки, но ангел с книгой исчезли, и он проснулся. Что это было за время? Средние века. Как легко, как естественно, серьезно и глубоко люди верили в чудо, не то что сейчас. Прошло немного времени, и Николя Фламель держал ее в руках. Ту самую книгу, что видел в вещем сне. Наткнулся в старой лавочке букиниста. Вот же он, переплет из гладкой меди, весь испещренный символами, буквами и странными фигурами. Внутри 3 раздела по 7 листов с великим тщанием, исписанные кончиком железного пера, текст на латинском и рисунки. Много рисунков. Крест с распятой на нем змеей, прекрасный цветок на вершине горы под порывами ветра, еще летящий на крыльях мощный старик с песочными часами на голове и косой в руках, еще пустыня, посреди которой было несколько прекрасных источников, откуда в разные стороны расползались змеи. Николя Фламель тогда ничего не понял, да он и не мог ничего понять. Зато он помнил сон, узнал книгу и верил в пророчество. Судьба уже вела его по пути великого делания. Так в те времена называли алхимию. Пернелла очень быстро прознала про новое увлечение мужа. Он без страха открыл ей свою тайну. Дальше они пойдут по пути вдвоем. Мало кто будет знать что-либо об их секретных поисках. Господь всемогущий и вечный, Отец светоносный, от коего исходят все блага и совершенные дары, взываю к безграничному милосердию Твоему. Дай мне познать вечную мудрость Твою, окружающую трон Твой, каковая все создала и все созидает, лежит в основе всего и служит всему защитой.
Сделай так, чтоб сопровождала она меня во всех трудах моих, чтобы в дуновении ее обрел я истинный разум и преуспел в благородном искусстве, коему посвятил жизнь, чтобы отыскал чудодейственный камень мудрых, который ты сокрыл от человечества, но даруешь тем, кто избран тобой. Вот уже 20 лет ищут Николя и Пернелла разгадку тайным символом и образом древнего алхимического трактата, одни перед великими тайнами природы и Бога. Верные однажды увиденному пророчеству, но бессильные разгадать попавшее им в руки послание. Это как будто про них сказано кратко, но метко. Невежды слушают наши слова, не понимая нас. Уже позади 1000 опытов с огнем и металлами, напрасные усилия, и нет никого, к кому обратиться за помощью. Они знают золотое правило алхимиков: читай, перечитывай, молись, работай, и найдешь философский камень. Из года в год не прекращают усилий, продолжают искать. Святой Иаков. Издавна считают его покровителем всех, кто отважился стать на путь великого делания. В Сантьяго де Компостела в Испанию отправится пилигримом уже немолодой Николя Фламель. Потом об этом его путешествии сойдутся в спорах историки. Было ли оно настоящим или лишь символическим описанием того пути, которым пришлось пройти парижскому алхимику в поисках тайны? Как бы то ни было, в испанском городе Леоне в одной из синагог Николя встретит старого мудрого раввина, учителя. Тот даже согласится сопровождать его в Париж. По пути отдаст Богу душу и все же, похоже, успеет что-то Фламелю передать. Первый раз сделал я проекцию на ртуть, обратив примерно полфунта ее в чистое серебро, превосходящее по качеству рудниковое, в чем я убедился, взяв собственную пробу и отдав ее на испытание нескольким другим людям. Это произошло 17 января, в понедельник, около полудня, в моем доме, в присутствии одной лишь Пернеллы, в год 1382 от искупления рода человеческого. Теперь уже сам Николя пишет сознанием дела алхимические трактаты, говорит о трансмутации металлов, а еще о тайнах жизни и смерти. Может, он знает и секрет бессмертия? Парижане заинтригованы. Откуда? Как? Почему? На их глазах прежде скромный писарь тратит баснословные деньги. И на что только? Такие богатства и без всякой выгоды для себя. За несколько месяцев Фламель приобретает в Париже около 30 домов и земельных участков. Он строит часовни и больницы, восстанавливает церковь Сен-Жак-Ля-Бушри, готовит для нее витражи. Портал церкви Святой Женевьевы, благоустройство кладбища невинных младенцев тоже его рук дело. Золото, похоже, у него в достатке, и он знает, как им распорядиться. В 1407 году по заказу Фламеля построен дом-приют для бедных странников. Поговаривают, что странники – это в первую очередь приезжающие в Париж со всей страны алхимики. Он стоит и по сей день, этот дом, самый старый в Париже. На нем еще можно прочитать надпись, выбитую знаменитым алхимиком. «Мы, бедные земледельцы, мужчины и женщины, обитая под сенью сего дома, построенного в год от Рождества Христова 1407, имеем возможность ежедневно читать одну молитву «Отче наш» и одну «Аве Мария», прося Бога, чтобы Он по милости Своей простил бедных усопших грешников. Аминь». Увы, стараниями барона Османа, главного градоустроителя французской столицы в XIX веке, нам мало что осталось от Парижа Николя Фламеля. Кроме дома, старая колокольня церкви Сен-Жак-Ля-Бушри. В народе продолжают верить, что под ней спрятаны сокровища Фламеля. Что еще? Гравюры с изображением скульптурных композиций, украшавших порталы парижских соборов и созданных по эскизам алхимика.
Среди прочих фигур вот и он сам, человек средних лет в одежде паломника, рядом жена Пернелла, коленопреклоненные перед Девой Марией. Вечная хвала Богу, по милости Своей, давшему нам узреть сей прекрасный, воистину совершенный пурпурный цвет, сей прекрасный цвет полевого мака, сей пылающий и сверкающий сиреневый цвет, уже не подверженный переменам, над которым более не властны само небо и его зодиак, ослепительный лучистый блеск которого каким-то образом сообщает человеку нечто сверхнебесное, в то же время заставляя его, когда он смотрит на него, трепетать и содрогаться. Слух о внезапных богатствах писаря Фламеля достиг и ушей короля. Карл VI послал к Фламелю своего главного дознавателя Сира де Крамуази. Нет, он ничего не нашел, напишут о том четверть века спустя. Фламель, мол, беден, даже нищ, и посуда у него глиняная. Потом, правда, говорили, что Фламелю было чем отблагодарить де Крамуази за сочувственное молчание. И колбу с красным порошком потомки де Крамуази долго передавали как семейную реликвию от поколения к поколению. Может, хранят и до сих пор? Мэтр Николя Фламель нашел свой последний земной приют в 1418 году на кладбище церкви Сен-Жак-Ля-Бушри в возрасте 88 лет, несколькими годами позже своей верной супруги Пернеллы. Может, так оно и было. И они, как все обычные люди, сменили жизнь на смерть. А может, легенды рассказывают и иное. Например, о том, как в XVII веке в одном из городов Малой Азии старый узбекский дервиш уверял французского путешественника Поля Люка, что Николя Фламель и его супруга все еще живы, и лишь несколько лет назад он видел их обоих в Вест-Индии. Спустя 100 лет священник Сир Марсель утверждал, что видел Николя Фламеля за работой в подземной лаборатории в центре Парижа. По его словам, лаборатория была отделена от внешнего мира 7 дверями. Легенды, легенды. Надгробную плиту Николя Фламеля в середине XIX века нашли почему-то в лавке у парижского бакалейщика, который по простоте душевно использовал ее в профессиональных целях. Ей определили место в Парижском музее средневекового искусства Клюни. Мы знаем не так много о Николя Фламеле, и средние века от нас уже далеко. И все же, если однажды даже самые ученые и прагматики будут настаивать, что не следует верить в небылицы прошлых времен, это же никого не обязывает с ними соглашаться.